Вот, бурная река Белая. Очень-очень бурная. Блин, тут камни просто гладенькие-гладенькие. Просто вообще, я не знаю, произведение искусства. Красота, вообще красота. Смотрите, как вымывает вода со временем. О, тут целая купель образовалась. Смотрите, какое гладкое все. Как лысина того из Бразерс. Или Вина Дизеля. О, а вон, смотрите, какие скалы. Елки-палки. Я не знаю, где есть лучше.